Закончился сезон однолетних цветов. После первых заморозков -1 колиус и ипомея батата начали погибать. У нас еще будет тепло, но я не люблю неприглядный вид растений. Эти великолепные растения отработали этот сложный сезон на все 200%. Сегодня +16 и солнечно, приятное время, чтобы все убрать, сохранить торф и перемыть все контейнеры. Торф за зиму перемерзает, и я его использую на следующий год. Контейнеры очищены и перемыты 25, 20, 12, 10 литров, и осталось немного меньше 10 литров. До свидания, сложный, но красивый сезон 2025. А теперь я хочу показать, как же все это было. Я осталась растениями очень давно.